Тема спортивная, не только футбольные заложники, экономическая и политическая ситуация. То есть насколько будут быстро решаться вопросы, связанные с э, ситуацией в стране в целом, настолько же и в том числе и крымскими клубами, которые ушли или не ушли и так далее, и так далее. Будут ли люди на этом играть или не будут и так далее, потому что есть же те же футболисты, которые есть контракты. Ну, я читал интервью Мутко, он сказал, что как бы Таврия и Севастополь мы эти клубы не будем принимать, потому что у них куча финансовых проблем и кредитов на клубах и, фи, и, всевозможных, скажем так, незавершенных контрактных обязательств с футболистами. Поэтому будут участвовать совершенно другие команды, это, наверное, не будет переименоваться. Просто в связи с этой ситуацией может и Севастополь, и Таврия кануть в лето. И кануть в лето те же зарплаты футболистов, и инфраструктуры и так далее, и так далее. То есть, при данной ситуации больше вопросов. Я не говорю, где они будут играть. А больше вопросов. Просто, чтобы руководство федерации действительно выбирали. Да, они сегодня нужно президенту клуба, или президенту страны, или там вице-премьеру. Вот он поставил-то вот. А сегодня действительно должен быть функционер, человек, который независим. То есть мы все... Независим человек вообще как бы таковых нет. Но он должен быть нет, равномерно удален. А вот клубов Б от, э, скажем так, от каких-то коммерческих дел. И поэтому тогда будет легче. А когда ты чей-то ставленник, да, то у тебя всегда будут проблемы. Так же, как и в премьер-лиге. Да? То есть какая-то группа вот там собралась, не полностью выбрали президента, а другая не выбрала, она все время будет ему не давать возможность нормально существовать. Так же и федерация. То есть, если будет решение в пользу какой-то группы клубов приниматься, то, соответственно, Другие будут у них довольны, и все время этот ком будет нарастать. Просто хотелось бы, чтобы люди приходили и нормально уходили. А они у нас убирали одного, и потом ставили другого. То есть Анатолий Владимирович Попов всячески дискутировал с Григорием Михайловичем, был не согласен. А потом на последнем конгрессе его слезно уговаривал стать почетным президентом. Меня это настораживает, например. То есть не может человек поменять позицию. Значит, какие-то есть другие вещи, о которых мы, слава богу, не знаем. То есть все мы к этому довели. Все, потому что у нас в детском футболе папа, если депутат, команда должна выиграть. Если губернатор, то с палкой можно сбитой по полю бегать за судьей там или за кем-то. Это все сходит с рук. И вот она, она все видится и доходит. Поэтому, наверное, у нас только... Лена Львов, наверное, ее сегодня содержание стоимости не устраивает футбольный клуб «Карпаты». И плюс они провели ряд неудачных игр, которые они отнесли, что это не фартовое. И сегодня как бы... Ну, хотя сегодня возобновились переговоры о том, что они перейдут туда. И, конечно, там удобно. Именно для зрителя удобно, удобно для футболиста. Но футбольная, во-первых, есть какая-то инфраструктура, инфраструктура, и такие стадионы должны быть. Инфраструктура это что? Допустим, мы говорим в той же Хорватии, Динамо, Загреб. У них Старенький стадион, они его потихоньку реконструируют, но у них вокруг стадиона инфраструктура. Тренировочные поля, детские всевозможные секции. И, и вот это есть инфраструктура. А у нас построили стадион, это же не есть инфраструктура. Я когда приехал на этот стадион, и нам же пообещали, что будет на английском говорить, и иностранные граждане подходят к милиционеру, и на английском он «зараз», «налево», «направо», «understand». Вот так. Поэтому мы все так делаем. То есть мы сделали стадион, а кому он будет принадлежать, никто не understand. Совершенно. И э, кто будет на нем играть. Может, нужно было снести старый и на этом месте построить, потому что это удобно болельщикам. Мы не думаем. Мы построили олимпийский, да, он есть, а тренировочная база. Все выносим за город и так далее, и так далее. Дети должны, чтобы воспитывать дух и патриотизм, да, которым мы сегодня, когда нет денег, мы к нему относимся. Когда есть деньги, мы платим в два раза больше за все. А когда нет, мы к патриотизму. Но он же должен вокруг нас быть. Во дворе, в, вокруг стадиона, вокруг клуба и так далее, и так далее. А сегодня, допустим, «Динамо» школа на конче заспе не тренируется. Да, забирают маршрутки, но в основном родители нам...